Всем привет! В любом недорогом автомобиле присутствуют скрипы салона. Сегодня мы рассмотрим Hyundai Solaris и очешник. Изначально штатная шумоизоляция здесь минимальная. То есть там, где как раз лежат очки, только есть шумоизоляция. Здесь находится просто пластик, который постоянно, когда едешь, дребезжат эти самые очки постоянно об него. Ну и мы, например, решили разобраться с этой проблемой таким образом. Мы наклеили вибропоглощающий материал. Вы можете использовать любой вибропоглощающий материал, какой вам нравится. Главное, чтобы он был не очень толстым, потому что особой разницы толщины не будет. Для вас мы подготовили специально шаблонную схему, по которой вы можете вырезать материал уже, который вам понравится, и просто его наклеить. Не забудьте, что здесь есть такая вот пипочка резиновая. Она якобы должна как раз предотвращать, наверное, от очков, и плюс, наверное, сюда, чтобы сама крышка, чтобы не дребезжала. Но лучше наклеить. А когда наклеите, выглядеть это будет так, как будто это шло с завода. Все очень культурно, хорошо, вроде как даже не колхоз. Поэтому советуем, это реально помогает. Спасибо за просмотр. Всего доброго. До встречи.